Цель нашей встречи – это отчет белгород городского отдела за первый квартал об административной деятельности на обслуживаемой территории. Административное правонарушение – это конкретное деяние, факт, явление, событие, что произошло мимо действия в реальной действительности за первый квартал. При выявлении административного правонарушения э, составляется административный протокол. За первый квартал 2013 года э, сотрудниками подразделения органов бело-роднестровского было составлено 4572 э, 572 админ протокола. Службы, которые участвовали в составлении админ протоколов, это дежурная часть, это сотрудники БМОНа, это разрешительная система, КМДМ и участковые инспектора милиции. По цифрам из 572 протоколов, два протокола составила дежурная часть, два — обмон, сотрудники обмон, 73 — КМДМ, это служба, которая занимается делами несовершеннолетним, 44 — разрешительная система нарушения правил владения при регистрациях газового, травматического, холодного и охотничьих ружей. И 450 протоколов составили участковые инспектора милиции. При составлении административного протокола э, э, целью является административное воздействие, чтобы добиться исправления и перевоспитания правонарушителей, привить им навыки добровольного и убежденного соблюдения требования законов и правил общежития. То есть метод убеждения и метод принуждения. В данной ситуации у нас как бы две проблемы есть. Они заключаются в том, что, чтобы воздействовать, когда выявляется факт административного правонарушения, есть определенные нюансы, которые не позволяют полностью привлечь и воспользоваться административным законодательством так, чтобы в первую очередь было хорошо людям, которые как бы пострадали от этого правонарушителя. В чем она заключается? Мы проведем, например, такой маленький анализ. За три месяца был один административный арест, было 200 правонарушений, было 90 видов, ну, 90 штрафов наложено на сумму более 8 8756 гривен. Но все остальное пошло на управление юстицией, чтобы они, как бы, ну, то, что они плачивают штрафы, выявляли и добивались от людей, чтобы в казну поступали деньги. Ну, как потом выясняется, что половина из них еще является неплатежноспособными. У них нет имущества, у них нет доходов, у них нет заработков. И получается, что те люди, которые пострадали, от э, правонарушителей они еще дальше имеют страда, страдают, потому что до конца не зайден механизм воздействия. Э, если с 2012 годом, то обмен арест э, суды суды давали намного больше, но один обмен арест за три месяца это очень плохо. Э, одна сторона говорит, что участковые э, плачутся и жалеют этих э, правонарушителей. Вторая сторона говорит, что суд хочет пополнять бюджет. И вот получается, что непонятно, как разрешить ситуацию. Ну, вторая проблема у нас заключается в том, что если раньше у нас были камеры временного содержания, ну, клетки, или как правильно их называть, ну, по-народному клетки, а вообще камеры временного содержания, где мы могли держать людей до трех часов до вытрезления, то по новым требованиям... Э мы их не можем сейчас э, расконсервировать или там, чтобы они работали, потому что есть определенные требования, например, это чтобы был туалет, чтобы был умывальник, чтобы было спальное место, чтобы была вентиляция, естественное осветление. То есть получается, что те же э, камеры временного содержания, которые у нас есть и где они находятся, они уже по этим стандартам уже не могут быть использованы. И получается проблема, что Человека задержать не можем. Э, метод убеждения он не понимает. И зная то, что его э, не заберут, не закроют, до утра не продержат, он начинает дальше буянить и дальше начинает э, вести себя очень плохо, зная свою безнаказанность. Люди, граждане, потерпевшие, которые видят эту ситуацию, говорят, да ладно уже, не будем никуда обращаться, потому что все равно толку никакого не будет с этого. И сами же одним правоушителем говорят, срочно, что вы меня выпустите, вы привезете меня, составите протокол, дадите пенька под зад, я приду домой и еще раз дам своей жене, сожительнице, маме, папе, там, так, что она там не будет рада. Вот это будет мое воспитание и а вы на меня не воздействуете. А потом, даже если мы составим протокол, утром надо участковому идти увидеть этого человека, и вспоминается фильм, э, как говорится, мультфильм простоквашино, что полдня бегал, фотографировал его, а потом полдня бегаешь его, чтобы отдать фотографию. И тут получается такая нехорошая такая ситуация. Но как бы оно плохо бы не было, э, все равно э, результаты есть, результаты есть по всем видам, э, по всем направлениям. Это, ну, вот смотрите, распитие спиртных напитков в общественных местах и появление в нетрезвом состоянии в общественных местах. Составлено больше 160 бин протоколов. Мелкое хулиганство – 51 обмен протоколов. Насилие в семье – больше 80 обмен протоколов. Нарушение правил обменнадзора ну, – это работало с ранее судимыми – 65 обмен протоколов. торговля в неусыновленных местах – 37 обмен протоколов. Мелкое хищение – 3 обмен протокола. Мелкое хищение – это по, по определенным обстоятельствам, по сумме, которая не попала под уголовное дело, но прошло через один протокол. Нарушение порядка занятий предпринимательской деятельностью. Два Один протокола. Курение в неустановленных местах. 48 Один протоколов. Нарушение тишины. Один протокол. Самой праздник. Один протокол. Звездное выполнение работника милиции. Шесть. Один протоколов.